чуть-чуть правее руля. Во, давай. Еще. Правее руля немного, Юр. Правее еще. Юр, правее. Вот, стоп. Отлично. Давай. Стоп. Все. Стой. Разбортируй хвост. Есть. Ну. Пальцы. Чуть-чуть вперед. Чуть-чуть. Подскочило что-то? Нет, это как квадр. Это у тебя хрустит на полез. Чуть-чуть вперед. Ну, просто лед, наверное. Дойди. Стоп. Чуть-чуть. Стоп. Все, давай. Сейчас. Есть. А? Да ладно. Ребят, я хочу сказать, что оно у вас не спущено просто. Мне тоже кажется, не спустить. Колесо не спущено, конечно. Надо выворачивать. Давайте, Илья, пускай, нажмите, пускай травит. Да. Вот там где-то, ебаной матери, вот. Чего? Не, оно не спущено. Еще давай, Володь. Вот веточка. Возьми отвертку.